этот чайник ставь. Второй не убрал. Чего не убрал? Вон. Ну, вроде. Остановились залить бензин и заодно пройтись за грибами. И нашли какой-то домик. Навес сделан. Здравствуйте. Здравствуйте. Сыростью пахнет. Ну что, обычная лесная будка. С печкой даже. Вообще отлично. Глубина, огонь. Первый пошел. Ого, только-только. О, отлично. Опять собираемся ехать проверять плавуны. Подсачник берите. Да. О, судак. Давай, Петров. Света, кинь. Да, Света! Я-то Закрывай сразу. Ее выплюнули, ну. щука, наверное. Смотри. Поднять паруса. Порыв надо. Все, вот и собрались мы уже. Вещей, конечно, и так много. Идол, Буратино, живи. Скидот. Вот здесь пулемет стоял. О, нифига себе. Было бы прикольно ее отпилить, да? Да ну зачем? Ну, смотровая щель.
А туда гильзы падали. Да? Вверх. Ну, это гильз. О, Егор. Еще один. Ух, за 3. Ну, тут еще есть. О. Клад.